Так, по комнате что сделано? Утепление, гидроизоляция, вот она сверху, вентиляция, вот вентиляция. Дальше рубероид под полом, лаги и сам пол, как видно. Но это еще только пилотный проект. Дальше этот пол, это только набросок. Поднимаю пропитую маслом лаги и пол снизу. И потом начинаю сборочку от угла. Все, пошел, собрал пол, а потом обшивка стен. Все в процессе, все замечательно.